Лёша и Саша были славные хулиганы. Ни одно громкое событие не происходило без их участия. Весь двор знал их отлично, обсуждал на уровне главных звезд. И каждый день бабушки на вечерней планерке обсуждали ужасы происходящего дня, спланированные мальчиками. На родителей сыпались вечные упреки и советы по воспитанию, но те тактично игнорировали это, отнекиваясь вечно одной фразой: «Это всего лишь дети, не преувеличивайте». Стоило дать должное, бабушки на лавке часто преувеличивали, и хулиганство мальчиков были даже скорее шалостями. Но, как известно, гений растет и стремится к большему. Лёша был старше и в силу возраста становился безоговорочным лидером. Все выдумки были его. Он старался привлечь максимальное количество внимания, ведь самые главные люди ему и его не давали, как бы он ни старался. Этот мальчик с белоснежными волосами и синими глазами был звездой среди девочек, которые кучками вились вокруг него, мило похихикивая и приговаривая, какой он взрослый и крутой. Так и среди мальчиков, которые уважали его за богатое воображение и смелость вести себя так открыто и так бесстрашно, воплощать множественные хулиганства в жизнь и давать отпор более старшим ребятам. Саша же служил исполнителем всех безумных идей. Ему льстила дружба с таким популярным мальчиком, и он питался остатками его славы, небольшими лучиками, которые оставались от первоначального варианта. Свои идеи он тоже излагал, но Лёша все отметал. Они казались ему слабыми и недостаточно хулиганскими. А это было крайне важно для мальчика. Друг вообще не очень много слушал Сашу, скорее отмахивался или говорил сам. В крайнем случае выслушивал похвалу, не больше. Мальчика это обижало, но без такого яркого друга его точно никто бы не замечал и не хотел дружить. А так у него хотя бы есть друзья. Он свято верил в то, что для достижения большой цели нужно чем-то жертвовать, даже если эта жертва – собственная гордость. Одним летним днем, когда уже было достаточно много сухих листьев, мальчики отправились в ближайший лес на пикник. День обещал быть спокойным, без выходов. Ребята хотели просто отдохнуть всем классом, в тени деревьев, половить кузнечика и стрекоз. Утро выдалось хорошее, и как-то даже не было настроения бедокурить, поэтому мальчики купили продуктов, взяли из дома по одеялу и направились к ближайшей опушке, где они должны были встретиться со своим классом. Они выбрали живописное место на холме. Оттуда открывался вид на реку и противоположный берег, усыпанный еловым лесом. Трава там была короткая, и сидеть было достаточно удобно. Чуть позже друзья, а если их так можно было назвать, развели костер и начали жарить сосиски. Одноклассники долго разговаривали, играли и даже пытались спуститься в реку, но быстро забросили эту затею и продолжили резвиться. Настало время уходить, но собираться им было очень лень. Мусор они убирать не стали, только сложили одеяло и забрали с собой пакеты с оставшейся едой. Костер тоже потушили не до конца. Саша несколько раз предупредил друзей, что может случиться пожар, но те лишь отмахивались, говоря, что так делают все взрослые, а взрослыми им хотелось быть больше, чем беречь лес. Саша решил послушать мудрых и взрослых друзей, бросив все, и отправился вслед за ребятами. На протяжении всего пути Сашу мучила совесть, ему не очень нравились их проказы. Дома стали чаще ругать, а родители совсем расстроились из-за его воспитания, даже говорили прекратить общаться с Лешей. Даже одна мысль об этом пугала Сашу до кончиков пальцев, ведь если не будет Леши, то все его друзья пропадут. Никому он больше не будет интересным, и мальчик просто останется один. А этого он не желал допускать. Чувство стыда его не отпускало, продолжало ныть где-то в груди, отчего хотелось его вырвать и швырнуть подальше, но такого механизма еще не существовало. А в итоге Саша был так увлечен и съеден своими мыслями, как не заметил, что Леша уже минуту зовет его и скоро перейдет на крик. Друг отреагировал и получил строгое замечание. Он обязан слушать, а не думать свои глупые мысли. Эти слова стали последней каплей в чаше терпения Саши.
Его гордость неожиданным образом вернулась на место и была готова драться. Она уже изголодалась по своему хозяину и чувству удовлетворения. Ей надоело жить в тени сомнений, и она готова была громко заявить о своем существовании. Сила этого чувства была настолько могучей, что Саша забыл о своих страхах на несколько минут. Резко ответив другу, мальчик развернулся и побежал к месту их отдыха, тушить предполагаемый пожар. Он не ошибся. Сухие листья и ветки быстро разгорелись и перемещались по лесу с бешеной силой. Это следовало остановить немедленно. Решимости мальчику было не занимать. Он набрал номер пожарной части и объяснил им всю ситуацию. Было страшно, но стоять на месте он не стал. Нашел выход к реке и сам принялся тушить пожар. В этот момент он думал о прекрасном лесе, который люди могут потерять, о животных, главных обитателях, которые могут не только лишиться дома, но и жизни. Мальчик вспомнил поход в зоопарк и грустные мордочки зверей. Они скучали по дому, скучали по высоким деревьям, по свежему воздуху, бескрайней свободе, своей семье и прежней жизни. В тот момент в маленьком сердечке родилось сочувствие к этим бедолагам. Он желал им искренне помочь, и сейчас он хотел исправить их ошибку. Мальчик нашел безопасный спуск к реке и стал бегать вниз-вверх, набирая и выливая воду. Помогало это не так сильно, как он хотел, но часть пожара стала отступать. В этот момент приехали пожарные и оттащили его от опасного места. Все-таки не детское это дело. Спустя несколько часов огонь был потушен, а лес спасен. Пожарные похвалили Сашу за смелость. Тот потупил взгляд и признался, что это он виновник торжества. Ругать они его не стали, простили и поняли, и еще раз похвалили. Требуется особая смелость, чтобы признать свою ошибку, и еще более особая, чтобы ее исправить. Так он впервые услышал о своем бесстрашии. После этого дня мальчики оказались на разных сторонах. Один вечно хулиганил, а другой старался сделать как можно больше добрых дел. Новый Саша нравился во дворе большему количеству ребят. Они поддерживали его и хотели помогать как можно больше. Так у Саши образовалась целая команда добровольцев, способных делать больше добрых дел. К ним стали присоединяться даже из соседних домов. О Лёше и о его пакостях скоро забыли, и это его очень сильно злило. Он старался каждый раз переплюнуть себя, но одному все делать было сложнее, а таких покорных, как Саша, ему больше было не найти. Лёша стал мечтать о таком внимании и решил присоединиться к команде Саши. На следующий день он пришел, раскаялся и выразил желание заниматься чем-то подобным. Саша простил Лёшу, и они вместе стали придумывать хорошие дела. Это оказалось сложнее, чем выдумывать злодеяния. А с другой стороны, здесь не стоило изобретать велосипед, нужно было лишь помогать другим. Друзья, спасибо вам огромное, что вы досмотрели это видео до конца. Я очень надеюсь на то, что вам понравилась эта история и не оставила вас равнодушными. Пожалуйста, не забывайте ставить свои лайки, если хотите помочь развитию канала. Подписывайтесь и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео, которые выходят каждый день в 14:00 по московскому времени. Если у вас остались какие-либо вопросы, то обязательно задавайте их в комментариях, и я с радостью на них отвечу. Желаю вам всего доброго, до новых встреч!